Друзья, представляем вашему вниманию новую серию очагов XHD от крупнейшего в мире производителя электрических каминов Dimplex. Новые очаги обладают рядом несомненных преимуществ, которые выгодно отличают их от других очагов. Так, пламя в современных каминах XHD выглядит еще ярче и еще реалистичнее. В каминах этой линейки можно менять яркость пламени, интенсивность горения и даже цвет огня. Серия XHD оснащена современной сенсорной панелью, что делает управление еще более удобным. Сенсорная панель становится неактивной, как только вы перестаете ей пользоваться. Также для большего удобства есть дистанционный пульт управления, который дублирует все функции сенсорной панели. Камины серии XHD имеют уменьшенную глубину, всего 18 см, что делает возможным устанавливать их как в портал, так и в нишу. Также у камина очень тонкая и современная рамка. Это делает его линии изящными и позволяет использовать в современном интерьере. Рассмотрим функции камина, которые нам доступны с панели управления. Сенсорная панель включается просто нажатием на нее. Камин включается и выключается при помощи одной кнопки. Есть функция принудительного обогрева, которая может использоваться при необходимости. Температура задается на сенсорной панели и может варьироваться от 17 до 26 градусов. Сначала на сенсорной панели отражается, какая температура задана, а потом, какая температура есть в комнате сейчас. Как только необходимая температура в комнате будет достигнута, обогрев отключится. Далее камин будет поддерживать необходимую заданную вами температуру в помещении. Обогрев идет из решетки, расположенной в верхней части очага. Потребляемая мощность при обогреве всего 1,5 кВт. Если функцию обогрева отключить, то электрический камин потребляет электроэнергию не более, чем ваша люстра или лампочка. При этом обогрев работает независимо от функции огня, и при необходимости его можно отключить. Также есть очень удобная функция таймер, которая доступна с пульта управления. Можно задать необходимое время работы камина. Как только время по таймеру закончится, камин отключится. Также на пульте дистанционного управления есть дополнительная кнопка, визуально похожа на огонь. Она позволяет нам отключить визуальный эффект пламени и оставить при этом работающую функцию обогрева. Если вы хотите при этом включить камин, допустим, вечером в межсезонье и обогреете квартиру, но при этом лечь спать, вы можете также таймером установить шаг, например, час, лечь спать, камин будет работать ровно час на функцию обогрева, при этом не будет работать визуальный эффект пламени, что не будет мешать вам спать. Следующая удобная функция – это регулировка скорости пламени. Доступно 3 режима – медленный, средний и быстрый. Еще одна интересная функция – цветовые темы камина. На сенсорной панели обозначается значком палитра красок. Есть несколько режимов. Первый – это обычное оранжевое пламя. Второй режим – добавляются языки красного пламени. Третий режим – добавляется голубое пламя. Четвертый режим – мерцание дров без эффекта пламени, так называемый эффект тлеющих дров. Некоторым это очень нравится. Следующая доступная функция – регулировка яркости пламени. Есть 3 варианта. Сейчас я вам их продемонстрирую. Первый вариант яркости. Второй – более яркий с подсветкой дров. И третий – самый яркий с подсветкой и очага, и дров. Камины серии XHD доступны в 3 типах размеров – диагональ 23, 26 и 28 дюймов. У модели, которая представлена в данном обзоре, диагональ 28 дюймов. Она установлена в современном, очень стильном портале Coventry в модном цвете графит грей. Интересной особенностью очагов серии XHD является возможность снятия фронтального стекла. Стекло устанавливается сверху, держится на боковых панелях и очень легко снимается. Также в комплекте с очагом идут специальные L-образные кронштейны. Если вы покупаете очаг не с порталом, а устанавливаете его в специально подготовленную нишу, при помощи кронштейнов вы сможете закрепить очаг в эту нишу. Специальные отверстия по бокам камина уже имеются. Очаги серии XHD – это новинка от Dimplex. Они имеют ряд своих неоспоримых преимуществ.
таких как сенсорная панель управления, эффект тлеющих дров и съемное стекло. Камины серии XHD – это идеальное сочетание функциональности, надежности и современного дизайна. С ними ваш дом станет еще уютнее и еще теплее.